Когда я получила свою посылку из Китая в таком разодранном виде, я испугалась, что оттуда вытащили какие-то более ценные вещи. Но хорошо, что все обошлось. Украли обычные вещи, они недорогостоящие. А более ценные товары они не достали. И это очень хорошо. И среди таких более ценных товаров был вот такой вот фен. Решила попробовать заказать фен. Он недорогой, но за свою цену очень классненький. Я немножко, правда, лоханулась, потому что здесь китайская вилка. Я не посмотрела, или там был в комплекте переходник. Но это не проблема. У меня дома есть переходник. Будьте внимательны, покупая в Китае такие вещи, нужно обращать внимание на переходник, либо заказывать его сразу в комплект. Фен работает классно. И каково было мое удивление, когда я включила фен, а он еще и светится синей подсветкой. Вот это чудеса. За свою стоимость он супер. А стоимость этого фена 40 белорусских рублей с доставкой.